Доброго ранку. Якщо говорити про жито, я завжди заздрив людям, які проживають в двоповерхових будинках по вулиці Чорновола, саме тим, чиї вікна і балкони виходять на стадіон «Зірко», які можуть безкоштовно дивитись улюблені матчі. До нас сьогодні завітав директор футбольного клубу зірка Сергій Олександрович Ольшевський, і ми проговоримо сьогодні про е, футбол, про майбутнє «Зірки» і ну, власне про сучасне саме да які... Доброго ранку. утро. Так, давайте спочатку поговоримо про те, до чого, чим зараз живе зірка, до чого готуються, які такі важливі футбольні події очікують нашу команду попереду. Всім ще раз доброго утро. Дякую програмі, що пригласили на передачу в канун предстоящей игры, яка состоится 1 июня, в день защиты дітей в нашому стадіоні. оно вже має окраску. нашего Кировоградского дерби встречаются две команды с области. Кировоградская звезда и профессиональный футбольный клуб Александрия. Никто не мог предугадать о том, что эта игра будет практически игра за бронзовые медали чемпионата Украины. Поэтому окраска этой встречи приобретает совсем другой характер и принципиальность, и значение его значительно увеличивается. Поэтому, пользуясь случаем, мы хотим пригласить всех наших болельщиков и поддержать, да, поддержать нашу команду ⁇ Звезда ⁇,⁇ Предстоящей игре ⁇ обратиться к ним, прежде всего, ко всем болельщикам о том, чтобы вели себя достойно на стадионе, потому что обычно это эти игры, которые между собой встречаются, команды с областного центра или с области одной, Они много получается негативного подтекста всем этим, поэтому мы призываем избежать этого, вести себя культурно стадионе, поведение и болельщиков, и ультра, для того, чтобы получился праздник футбола прежде всего. И люди, детей. И Потому что это 1 июня. Так. Пусть июня. будет толерант. Так. Ну и враховуючи, что також Александрия також команда с Кировоградщиной, також закликаем фанатик Футбольного клуба Олександрія приїхати підтримувати свою команду, але також вести себе толерантно. До речі, з приводу ультрас фанатів, ви які зв'язки підтримуєте, зустрічаєтесь, спілкуєтесь? У нас буквально неділю тому стояла така серйозна встреча, руководство клубу, тренерського составу, футболістів, ігеркої команди з ветеранами, болельщиками, з Где де ми ці которые які зараз ми обсудили вкратце и попросили их о взаимодействии, о более конструктивном подходе к нашей дальнейшей работе футбольный клуб «Звезда» и болельщики. Они нас, слава Богу, услышали, пошли друг другу навстречу. я думаю, пути развития будут и болельщиками нашими, мы будем гордиться в будущем, потому что мы понимаем о том, что молодежь приходит на стадион, выразить и свои чувства. Они в самом деле очень серьезно помогают команде. Они есть такое выражение: футбольно гонят команду на домашних играх вперед, заставляет ее э, приносить радость всем болельщикам. И то боление, настоящее боление настоящих болельщиков, которые и кричалки, и баннеры, которые они вывешивают, это на протяжении два тайма по 45 минут – это существенная поддержка. Поэтому дай Бог, чтобы так дальше и было, и мы готовы приложить максимум усилий для того, чтобы это было в общих интересах. И понимая о том, что перед клубом в перспективе стоят выход премьер и нам нужны болельщики, с которыми мы готовы пойти в огонь и воду. Сергей Александрович, а если вот с нашими болельщиками переговорили, а с Александрийскими нет? Но с Александрийскими у них есть свое руководство, которое пусть разговаривает с ними. А вы ожидаете полный стадион, да, болельщиков? Ну, сложно нам сказать. Конечно, нам бы очень хотелось о том, чтобы было максимально. Все-таки у нас не маленький стадион и в масштабах Украины, все-таки почти 15 тысяч вмещаемость. Ну, ожидается по предварительной заявке это порядка 100-120 человек болельщиков с Александрии, угу. где им будет отведен фан-сектор. З учетом воскресного дня, з учетом хорошей погоди, вечірнього времени ми субота, по-моєму, перша. Ну, а взагалі, як команда готується? Це, я так розумію, матч особливий, достатньо важливий, так, можна сказати, Ну, чином, а Команда да, команда в звичайному режимі працює. Осталось дві ігри до закінчення чемпіонату. Ніяких там особих коректировок Податку кієї грі не відбувалося. в обычном режимі, всі розуміють ігроки відвідуваці цієї гри. ожидаємо хорошого, красивого футболу. Хотів ще спитати, як зараз змінилася ну, команда? Ну за часів вашого керівництва, так як директор футбольного клубу, прогрес якийсь помітний. Ми можемо пишатися нашою командою. Ну завжди ми пишаємося нашою командою. Ну як ви оцінюєте? Ну, здесь нельзя говорить, что только в связи с моим приходом. Ну, на тельке, а вы... Все, наверное, прекрасно знают о том, что команда, когда полтора года назад приняла эту команду промышленная группа «Креатив», президент клуба Максим Станиславович Березкин, вот этот прошедший этап, полтора года мы приняли, команда была на 14 месте. Вместе Сейчас команда явно претендует на бронзовые медали, но это не основной показатель. Это, конечно, шаг большой вперед на качественный подход совсем к футболу, к отношению. Большая работа была проведена по инфраструктуре развития футбольного клуба. Создана футбольная академия детская с пяти возрастами. Это очень большой шаг, потому что 20 лет футбола. То есть вы растите Первого... своих футболистов? Да. Реально. Это Основной акцент, основная задача это будет политика, философия клуба, которая будет в дальнейшем развиваться. Это позиция прежде всего президента о том, чтобы нам есть гордиться чем нашими воспитанниками. Перечислить можно много фамилий. Евтушенко, Веремеев и сегодня Пятов, ну, Коноплянка. Это все игроки сборных команд и бывшего Советского Союза и сборной команд Украины. Все они начинали свой путь на Кировоградской земле, в В Кировограді з футбольного клубу звезда. Тому у нас багато земля талантами, тим більше футбольного, ми готові їх расти, і добиваться. За счет приятного буде, коли 50-60% команди будуть составляти местний виспіть. Вот это задача. Нам це приятно будет услышать, об'являє диктор на стадіоні, о том, что играють воспитанники Кировоградського футболу. Ну, я вот не боюсь выглядеть чайником, потому что, как бы, женщина и футбол – это вещи не совсем. да? Почему? Идентичные. Очень много женщин сейчас ходит на футбол. Я вообще, да, завидую им. Ну, как бы, что-то не сложилось совсем. Вот скажите, вы говорите о том, что, значит, две команды борются за право получить бронзовые медали, да? Да. То есть, если, предположим, игра заканчивается после второго тайма 0-0, то они играют дальше? Нет, игра закончилась, 0-0, финальный свисток. А кто же а тогда бронзу получает? А еще ж один тур остался, да. Ага, то есть это получается как бы не окончательно. 8 июня последний тур, все команды сейчас в равных условиях, и тогда будут уже окончательно определены все места. Ага, то есть как бы у нас еще есть шансы. У нас есть всегда. Шансы. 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 Всегда, шансы. всегда шансы. всегда. Вот я для да. себя так... Для того, чтобы это более понять, почему после финального свистка не подводится, то нужно просто прийти первое число на футбол и воочию все это увидеть, и сделать для себя акценты, расставить и получить массу удовольствия.